Всем привет! Приступим к изучению нашего курса по методу гидравлической аналогии, который помогает человеку с материальным мышлением понять абстрактную электронику. Как в голове себе промоделировать течение электрического тока, пользуясь представлением в виде жидкости. Итак, первое, что нужно понять, то что в этом методе заряды представляются в виде жидкости, то есть текущие заряды, да, электрический ток, течение зарядов, перемещения. В наших аналогиях это жидкость. Она обладает несколькими свойствами. Первое, она очень легкая. Она очень легкая, то есть там предельно легкая. Практически не имеет инерции. В первом приближении не имеет ее вообще, инерции. Второе, она не сжимаема. В первом приближении практически полностью не сжимаема. В будущем потом мы рассмотрим случаи, когда сжимаемость надо будет учесть. Но в большинстве схем жидкость легкая, не сжимаемая. Течет она по проводникам. Как в электрической схеме проводники, в нашем методе это трубы. Трубы, они не влияют, это важный момент тоже в нашей модели, не оказывают какое-то существенное сопротивление току жидкости. Тем самым мы проводим аналогию с реальными проводниками. То, что медные там дорожки, кабели, они, конечно, имеют сопротивление, но по сравнению с соединяемыми элементами схемы сопротивление очень незначительное. То же самое, наши трубы на самом деле оказывают, конечно, определенное сопротивление, но когда мы рисуем схематично все это, мы это дело не учитываем. Итак, проводники — это трубы, заряды — это жидкость, легкая, несжимаемая. Ток жидкости — это электрический ток в нашей аналогии. Что такое электрический ток? Вернее как? Ну понятно, перемещение зарядов характеризуется чем? Силой тока. Это количество электрических зарядов, проходящие в единицу времени через сечение проводника. Точно так же мы можем ввести понятие скорость потока. Это количество жидкости, проходящей через сечение проводника. Простейшая электрическая схема, источник питания, элемент сопротивления. У нас превращается в... Мы не будем пока касаться источника питания. То есть труба, в ней течет жидкость. Схема, здесь течет жидкость по кругу. Здесь у нас элемент сопротивления, про него сейчас расскажем. Также сила тока. Это количество зарядов в единицу времени через сечение проводника. Здесь тоже это сечение трубы, количество жидкости, проходящей в единицу времени. Почему аналогия используется с гидравликой? Точно так же, как в электрических цепях, ток везде одинаковый. Как мы помним, сила тока, она здесь, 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 здесь. В каждой точке цепи везде одинаковая сила тока. Нигде заряды не могут накапливаться, не могут разряжаться. То есть здесь там 1 ампер, здесь 1 ампер, здесь везде 1 ампер. Здесь то же самое с жидкостью. Если жидкость течет по трубе, количество жидкости в единицу времени через сечение везде одинаковое. Поэтому используется именно гидравлика. Пневматика уже не подойдет. Что заставляет двигаться жидкость? Электродвижущая сила, ЭДС. В нашей модели жидкость заставляет двигаться разность давлений. В некоторых двух точках есть разность давления, и именно эта разница приводит жидкость в движение. ЭДС аналогично разности давлений. Напряжение, давление. Сила тока, количество жидкости через сечение трубы. Важный момент. Именно давление определяет, с какой скоростью потечет жидкость. Если мы возьмем столб водяной и трубу большого сечения, большой водяной столб, уже реальная настоящая вода, чтобы было наглядней, труба определенного сечения, то в зависимости от того, какой будет высоты столб, какое давление, здесь будет большее или меньшее количество жидкости протекать. Ну, вы отлично знаете, кто монтировал гидравлику, там, садовую и так далее, знаете, чем больше давления, тем больше жидкости пройдет через трубу. Давление первично, потом только идет сила тока, скорость потока. Она зависит от давления. Разность давлений задает силу тока. Что значит задает? Есть еще один элемент всей этой формулы, всей этой системы – это сопротивление. Если бы вот этого элемента не было, и мы бы в сферическом мире, в вакууме, соединили бы идеальный источник напряжения или ЭДС, просто коротким замыканием, ток бы увеличился до бесконечности. То же самое, так как мы сказали, что труба наша не оказывает сопротивления току жидкости,
труба, здесь какое-то давление, какое-то там, ну, давление идет отсюда. А труба сопротивления не оказывает. Ток бы тоже полетел в бесконечность. Поэтому, раз так быть в реальном жизни не может, естественно, мы должны ввести тот элемент, который всегда появляется первым при изучении электроники. Это сопротивление или резистор. Сопротивление. Элемент, который оказывает сопротивление току зарядов. В нашей системе труба, течет жидкость. Сама труба не оказывает практически сопротивление току. Что может оказывать сопротивление? Решетка фильтра. Чем плотнее ее ячейки, чем меньше между ними пространство, тем больше сопротивление току жидкости она оказывает, тем выше ее сопротивление. Аналог, да, здесь омы, здесь тоже какие-то единицы. Мы так и будем, наверное, применять единицы из электрики, электроники. То есть будем говорить, что решетка фильтра оказывает сопротивление там, давления в какое-то количество единиц, там, в 100 Ом, 50 Ом. Решетка фильтра – первый элемент электрической цепи, который мы представляем по методу гидравлических аналогий. Небольшой дисклеймер. Небольшой дисклеймер, прежде чем продолжить. Как вы могли заметить, мы говорим только о самых таких абстрактных вещах. Мы не будем в этом курсе касаться формул, правил Кирхгофа, каких-то таких академических вещей. Без учебников по электронике вам все равно не обойтись. Обязательно нужно даже перед этим курсом изучить эту базу, чтобы там обозначение, как обозначается источник тока, источник напряжения, резисторы, там все вот это вам придется однозначно изучить по учебной литературе. Мы лишь добавим этот метод для того, чтобы это было проще понимать. То есть учитывайте, вам, конечно, нужно познакомиться с классической базой, никуда от этого не деться. И потом смотрите наши ролики, это вам поможет понять, что написано в этих учебниках.